Александр, если в прошлой программе мы говорили о писке, о визжании, то есть о выжимных подшипниках, это один звук. Но второй звук, когда под капотом ты едешь и слышишь, как начинает стучать. В первую очередь, наверное, большинство водителей думают, что это проблема с двигателем, капитальный ремонт. Ну, не всегда, скажем так. Некоторые автомобили, некоторые марки автомобилей, такие как Volkswagen'овская группа, некоторые Hyundai, оснащены демпферным маховиком, так называемым демпферным маховиком. Этот демпферный маховик, он служит для плавности сцепления. У него идет доворот порядка 15 градусов, то есть он в момент выжима он немножко доворачивается для плавности, для мягкости переключения передач и трогания, само собой. Когда этот люфт на самом демпферном маховике очень сильно увеличивается, можно ощущать, так как и удары при трогании. Когда начинаешь трогаться, машина может рывком тронуться или же жестким ударом. Или же может происходить вибрация, биение при трогании. Но чтобы было более детально понятно, вот есть, к примеру, Hyundai Sonata, оснащен этот автомобиль демпферным маховиком, и, к сожалению, на данном автомобиле этот демпферный маховик пришел к негодности. Могу показать на примере. Очень большой люфт. И если прислушаться, можно даже вручную услышать биение по нему, то есть удары. Это уже недопустимый люфт. У демпферного маховика он намного плавнее работает, и доворот где-то порядка 15 градусов. 15-20, то есть все зависит от марки автомобиля, на какую жесткость. Здесь уже, ну, если увидеть, то тут гораздо больше, достаточно большой люфт, и уже, ну, слышно, что он уже пришел в негодность под замену. Я скажу сразу всем водителям, что для замены не надо снимать двигатель. Демпферный маховик меняется в автомобиле, двигатель не снимается. Просто это мы для наглядного примера подняли, чтобы увидеть, как он выглядит и как он, в принципе, работает. Что еще, получается, надо менять, когда мы меняем демпферный маховик? И надо ли это делать? Ну, опять же, при износе демпферного маховика увеличивается вот этот вот люфт. Естественно, у нас увеличивается нагрузка на сам диск сцепления и корзину. Да, на автомобилях, которые оснащены демпферными маховиками, диск идет бездемпферный, он идет глухой. То есть, когда у нас разбило демпферный маховик, демпфер разбило на маховике, вся нагрузка увеличивается на самом диске. То есть диск как бы тоже подвергается повреждениям. Я рекомендую при замене демпферного маховика все-таки менять и корзину, и диск. Ну, а там уже смотреть по ситуации, по износу. Но лучше всего это делать замену это комплектом, если автомобиль эксплуатируется, ну, самостоятельно. Хочу более углубленно объяснить. Если пришло время замены демпферного маховика, то надо помнить о том, что уже нагрузка на диск сцепления была. Если все-таки вы решитесь заменить только демпферный маховик, якобы у вас диск сцепления еще более-менее нормальный, то через некоторое время все равно вам придется менять диски сцепления, потому что нагрузка была. И вот тут вы решаете, когда меняется демпферный маховик, снимается коробка передач. Потом поставили обратно, все. И через некоторое время вылетает диск сцепления, опять надо снимать коробку передач и делать ту же процедуру. Если это все можно сделать за один раз, лучше это делать сразу. Конечно, безусловно. Вот логичный вопрос. Через какое время, если мы не заменили диск сцепления, он вылетит? Это вещь непредсказуемая. То есть, ну, в первую очередь, все зависит от изначального состояния самого диска сцепления. То есть, если уже видны на нем следы присутствия нагрузки, тогда его я не рекомендую ставить обратно. Все-таки лучше установить новый. Если по диску не видно следов присутствия нагрузки большой, в принципе, можно установить, но обратно же, сколько он отходит, никто этого не сможет сказать. Мы подсказываем, что, как лучше сделать, а клиент, водитель автомобиля уже сам принимает решение, что ему и как лучше сделать. Но мы, естественно, всегда подскажем и поможем в принятии решения.